Привет, друзья, с вами Ваймс, и я продолжаю проходить God of War. Пытаться проходить God of War, или что-то типа того. Ну и поехали. В прошлый раз я отыграл там первые, сколько, 3,5 часа или типа того. И мне не особо понравилось, но посмотрим. Может быть, дальше оно будет лучше. Как-то оно долго грузится. Ну ладно. Зато в игре загрузок нет. Вроде бы. Игра большая, 3 часа это только начало, я бы сказал. Ну да, я слышал, она там часов 30, что ли, так что да. Большая и длинная. Ну посмотрим. Будет ли что-то по-другому дальше? Если нет, то увы. Если да, то посмотрим. Наверное, надо будет с этим что-то сделать. Ну, посмотрим. Да, похоже на дым. Похоже на какое-то дымовое место. Мост. Место. Stay back, boy. Ugh, what is that? You must find another way up. The witch. Wish she was here. Bet she could get us past this. My magic is useless against the Black Breath, and there's no way around it. Odin saw to that long ago. What are you doing here? Making sure you can finish your journey. Why wait to warn us? I was busy saving my friend, if you remember. The Black Breath is a corruption of magic, even I can't dispel. Only the pure light of Alfheim is strong enough to break through. But that road is long. What does this goal mean to you? It's everything. Follow me. Why help us? Maybe I see more of myself in you than I'm willing to admit. Maybe. Maybe by helping you, I'll make up for a lifetime of mistakes. Or maybe I just like you. Even though we shot your friend? Even though you shot my friend, yes. Where must we go? To a realm beyond your own. Окей. Я за это получил 2000 опыта? Only for a little while. Only for a little while. Кстати, по идее же... Был патч... Который... Нет, это не те титры. В котором можно сделать крупнее интерфейс. Можно сделать фон субтитров. Это, возможно, и без патча можно было. Наверное, стоит. Не знаю, не уверен, что это здесь. Потому что в интерфейсе явно ничего такого нету. Или стоп. Да. Ну, посмотрим. Как тебе все-таки тут персонажи? Не знаю. Грейтхар. Can't. Синдри said it was broken. Синдри? The dwarf at the foot of these hills. He was fixing it when we got here. Well, no one was there when I passed by. Perhaps he finished. Dwarves are all resourceful. And irritating. Based on what we have met. That too. Just give that a turn. Ну хотя бы не нужно крутить стик.
Tyr's temple is at the center of the lake. It is from there we travel to Alfheim. Thankfully, it's no longer underwater. Why is that creature in the bay? No one knows. He just appeared one day. Soon after, Thor attacked, and their battle could be felt across all the realms. Ultimately, it ended in a stalemate, and Thor returned to Odin empty-handed. The serpent stayed and grew so large, he now spans all of Midgard. See? Told you. They've hated each other ever since. Destined to kill each other come Ragnarok. You believe in Ragnarok? I dearly wish I didn't, child. Окей. Почему без озвучки? Потому что зачем, если есть английская? Просто зачем? You did. An exaggeration. I'm good with languages, even ones I've never heard before. But when he talks, I can't understand any of it. Sadly, no one can. He speaks a dead tongue. Oh. Must be lonely. Тебе God of War не напоминает второй Darksiders, только более кинематографичный? Вот, кстати, да, очень напоминает. И это скорее минус, потому что второй Darksiders мне тоже не особо нравится. Дворф отсюда свалил, так что проапгрейдить оружие я не смогу. Без темного фона субтитров лучше, ну, когда снег, не лучше. Зрителям комфортнее будет смотреть стрим с руозвучкой, но зрители, которые хотят смотреть с руозвучкой, могут посмотреть это у миллиона других стримеров. А мне комфортнее играть с английской озвучкой. Так, только секунду. Окей. Могу я, кстати, что-нибудь там из апгрейдов и прочего сделать? А, и также я пропустил донат. Как обычно, Себа Енот, спасибо за 100 рублей к началу стрима. Спасибо. Опыт, да, вот опыт нужно потратить, потому что мне его дали до хрена. И за до хрена я могу взять, например, вот это. Чтобы усилить все атаки топором и получить возможность наносить урон от холода. Окей, да, это хорошо. И также я хотел вот это, правильно? Да, контратаки после. После правильного блока. Что еще у меня есть? Сбивать с ног щитом. Это правда дорого все. Спартанская ярость, рывковый удар. Но это правда уже открыто, правильно? Мощный удар отбрасывающий. Но ярость я редко применяю. А на топор я разве что серию могу взять. 3R1, R2. Наверное, можно. Зря ты так, дальше будет неунылая вторичная хрень. То есть вторичной хренью останется, но будет неуныло. Тоже вариант. Мы посмотрим. А лук прокачать у мальчика, но, во-первых, ну зачем, во-вторых, у меня нет опыта больше, по-моему. My bowstring was soaked in the light of Alfheim. It can now reawaken the magic of the elves. Wait, it won't just disappear, will it? Not as long as the light shines free. This way. Окей. Мне, кстати, очень не нравится, что здесь со звуковым дизайном. What kind of magic is that? It's Vanir. From Vanaheim? You know of it? Just stories. Mother didn't say much about the Vanir gods. Just that they're always at war with the Aesir. As compared to Odin and Thor. They're the good guy. There are no good gods, boy. Thought I taught you that. В том плане, что это озвучка диалогов какая-то совершенно непонятная, не ощущается, кто с какой стороны говорит, кто где и насколько далеко и все тому подобное.
Ну ладно. Так, что мне нужно делать? Дайте. Видимо, да. Giants. Great Tyr used it to travel the nine realms and keep the peace between them. Doesn't seem very peaceful. Everywhere we go, we're attacked, especially by dead things. The risen dead grow ever more numerous. Once the roads and trails would have been full of people. Now all have hid or fled, save for the Reavers, savage enough to survive in such a world. Позиционирование звука, ну. Наверное, не знаю. Make a ride at the bottom of these stairs. Hey, another one of those light crystals. Wait there while I reawaken the light. Leosta. That did it. Okay. What are we doing exactly? Mending the disrepair. Start by lifting that axle. Пришло время спамить кнопки. Вперед или назад или куда? Не, вперед, видимо. Just keep pushing until the bridge reaches its first position. Tired yet? No. He's always been really strong. So about the dead. We heard someone call them Hellwalkers. But what are they? They are poor, restless souls, denied their judgment and their peace. Why what? Did Vanir magic raise the dead? It could, once. But this is no spell. This plague of dead is but a symptom of a world out of balance. Something or someone has meddled with powerful forces. That is all I know for sure. Okay. That's perfect. Come back up. We're ready now. Так, как тут управление работало? А, надо сначала топор достать. Да. Идеально. Когда-то я убивал богов, а теперь чиню мосты, да. На самом деле он бог ремонта, а не войны. Нет. Не попал. Through these doors. Wait, so did the giants or the elves build Tyr Stump? All the races helped with its construction. It was the last great act of cooperation between the realms before peace disappeared for good. Ну ладно, поехали сюда. Хотя вроде эта дверь в центр, она никуда особо не делась от того, что я крутил. Не должна была. Leosta, your bowstring stopped glowing. Its power is now depleted. Only a few knocks of magic remained in the bowstring, and we used them. Your bow, please. Once you claim the light of Alfheim, infuse the bowstring with its power. Don't forget. You talk like you're not coming with us. I'll try, but measures were taken to keep me trapped in Midgard. Why? The gods don't care for me much. Куда делся кузнец отсюда?
Я хотел проапгрейдить топор, у меня вроде есть материалы для этого. This temple has been asleep, underwater for almost 150 winters. It needs only the light of the Bifrost to reawaken. Окей. Видимо, это темная локация. Или нет? Those roots don't look like your magic. They aren't. These roots are part of the Great World Tree. And make travel between the realms possible. How does it work? You will need this, a Bifrost, to create travel between realms. It can capture, hold, and transfer the light of Alfheim. Place the Bifrost there. What now? Give it a moment. The temple needs time to wake up from its long slumber. It is from this room, and this room alone, that you will be able to cross between realms. What you see before you represents the temple in which we stand, as well as the realm towers that encircle the Lake of Nine outside. All the realms exist in the same physical space, reflections of each other. These doors, the towers outside, and the nine realms are all intertwined and coexisting on the branches of the World Tree, separated only by the Bifrost Light of Alfheim. This place can focus and control that light. And is this the World Tree? Only an artistic representation of it. No, the Yggdrasil is much, much more than this. The Tree of Life is bound to the fate of the world, just as we are bound to it. The tree nourishes our soils. The dew from its leaves feeds our valleys and rivers. The tree's very existence supports all of creation along its boughs. Its life energy interwoven into the tapestry of life. Birth, growth, death, and rebirth. Every strand transcending time, transcending space. Everything comes back to the tree. So, that's how it works. But I'm guessing you were looking for a more practical answer. Yes. Very well. The bridge you pushed outside is currently positioned to lead to the realm of Vanaheim. Instead, turn the wheel to our actual destination, Alfheim. Okay. Wait, is this moving the big bridge outside? Yes. The wheel turns the bridge, and the bridge aligns to the different realm towers on the lake outside. Wait. There's no tower on this one. And that's why realm travel to Jotunheim is impossible. Without a tower for the bridge to lock into, the sequence can't begin. Every realm has a travel room that unlocks the bridge to that realm. I'm giving you the one for Alfheim. Now you can lock in your destination. Ok. We're ready. Remember to take the Bifrost. You don't want to lose that. Now the realm travel bridge will align, and the realm between realms will open. В общем, какое-то некроманство. See that giant crystal? Each realm has a corresponding one that focuses and amplifies the power of the Bifrost, opening the bridge to that realm. That's why realm travel is only possible from this room. What about that one realm tower missing from the lake? The Jotunheim Tower disappeared from all realms over 100 winters ago, when the giants vanished from Midgard. Where the tower went and how they moved it remain a mystery. Еще плюс 2000 опыта, как-то быстро прокачка пошла. Ладно. Харориам, спасибо за подписку. Follow me. The Bifrost is dark. This trip was its last use. There's no going back until it's replenished with the light of Alfheim. So we are trapped. Someone of your ability should have little trouble getting back to Midgard. And we'll be able to make that black breath go away? With the captured light of Alfheim, yes.
Кузнеца верните. Welcome to Alfheim, gentlemen. Think you can spot the light? I can barely see it. Something's wrong. See that column of light on the horizon? It's housed in the heart of a ring temple. We'll find what we need there. No, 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 no. Damn it, not yet. What's happening? To restore the Bifrost magic, you must step into the light. But be very careful not to get caught. Ready? No! She's not dead, is she? Not likely. Come. Look at this place. Stay by me. Touch nothing. Okay. What is that? Действительно, что это? Да, почему у меня топор сам убирается? Ясно. Хороший пылесос у Одина, да. Ну, поехали сюда. Not our concern, boy. Focus. Труп, что ты мне скажешь? Видимо, ничего. Look here. What does it say? Something about an eternal war for the light. I don't get it. If both sides need it, why not just share it? Greed. You will find it a common cause for war. Это сундук открыла? Видимо, да. Ура, целых 700 денег. Да, и, кстати, у меня же было еще экспо немножко. Или даже много. Что в луке апгрейдится? Неизвестно, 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 неизвестно. Ясно. А так, будет самостоятельно помогать Кратосу, заметить врагов в определенных уязвимых состояниях. Наверное, пусть сам что-то делает. Оно еще и дешево апгрейдится. И пусть оглушает. А тут что? Увеличение урона от стрел, повышение скорострельности. В ближнем бою что? По-моему, стрелы не так работают. Ну ладно. Что тут еще? Спартанская ярость всякая. Оглушения всякие. Быстрые атаки всякие. Наверное, пофиг. Угу. В общем, после хедшотов можно вернуть и мощнее кинуть после этого. Ясно. И заряженный бросок. Может быть, стоит? Стоит это использовать? Что-то еще во время бега атака в прыжке. И после уворота атака. Я бы взял, наверное, вот это. И, наверное, вот это. И в ближнем бою. Упс. Да, действительно, я слепой, бывает. They keep murdering the light elves. It is war. The end of one. The robed ones lost. Oh. Ну, новые враги. А,
Ау. Ау. Новые враги живучие и опасны, ясно? Ну или не очень опасны, но живучие. Ну и опасно тоже. Так, как там было? Вот так. Далековато, наверное. Ну, наверное, так вариант. А, так, тебя надо добить, наверное. Неплохо. Это надо взять, наверное. А он уворачивается. Хватит убегать, чувак. Вот тебя. Вот и худшие враги подошли. Возможно. Ну, вроде я там ничего не пропустил. Так, что я все-таки взял? Вот это, правильно. Это не та кнопка? Это та кнопка. Надо было за один бросок бы снести. По-моему, да. Did you say something? No. Oh, okay. Another cipher piece. I'll see what I can fit together. Окей. At least we're getting closer to the light. Wait, is that Sindri? Ну вот. Да, метки компаса, ясно. Проапгрейди мне топор, чувак. Where shall we begin? Нет. Да, я понимаю, что доступно улучшение. Я его как раз и хочу. Новые навыки. Но экспы нет. Еще одно замерзшее пламя на следующий уровень, ясно? Это все копейки дает как-то. Так что обойдусь, думаю. Ну, это надо за один бросок снова. Видимо. Так что, видимо, это отсюда нужно делать. Что-нибудь еще где-нибудь еще есть? Видимо, нет, в воду нельзя. Никуда нельзя. Ну, поплыли тогда отсюда. Really? Okay.
Did your mother speak of this realm? Not much. Just that since the elves were always fighting over the light, they kept them isolated. Зачем в этой игре лодка управляемая? Какой в ней смысл? Потому что я его не вижу. Ну, кроме как потратить время. Потому что интересного геймплея она не добавляет точно. It's going away now. It was screaming. Lots of voices, angry. You really didn't hear that? No. It felt evil. Что это? Постоянное повышение восстановления на 2. Ну ладно. Тут больше ничего не было. Ничего. Чтобы плавать между местами, где есть несколько берегов, ну, блин, не знаю. Зачем? Зачем такие места делать? Кроме как потратить полчаса времени игрока за всю игру на лодку. So they do not concern us. But they maybe... do not concern us. Сделали бы переплыв на лодке катстанами, было бы лучше, значительно. Потому что сейчас 90% этих переплывов ничего не происходит. Я просто держу стик вперед. Очень интересный геймплей. Ну, иногда я его там вправо и влево слегка двигаю. Поплыву направо, чтобы смотреть, что там есть. Survival or advantage. Battles may be won by the better soldier. Wars are won by those who are willing to sacrifice everything to ensure victory. Не, нафиг, тут еще какие-то дополнительные локации. Я не буду плыть в дополнительные локации. Я буду плыть по маркеру. Сейчас кино кончится, будет геймплей. Ну, будет... Когда-нибудь будет секунд 30 геймплея. Careful, boy. What are they doing? Окей. The bridge is gone. They covered the crystal with that stuff. Why? To prevent reinforcements. Почему у меня не топор в руке, как всегда? И куда он улетел? Эх.
Окей. Не, R2 заряженный не работает против таких врагов. Слишком медленно. Ау, и что это было? Не уверен. Да, вообще не работает, только если его... Как этого чувака зовут? Атрей? Или как так? В общем, если он его застанет, тогда да. Крылья им оторвать нельзя? Может и можно, не знаю. Что это сделает? Okay, so that did something. Maybe we can fix the bridge from down there. Ничего вроде. Так, мне бы похилиться каким-то образом. Ау. Наверное, можно вот так сделать. Это вроде бы как-то хилит. Слегка. We do not belong here. Просто с Кратосом случился Dark Souls, да не особо и случился. В Dark Souls боевка значительно лучше. Wait, combined together like that, they kind of look like a room. It doesn't make sense. Come back to the boat. Окей. Sindri said mother was a warrior. Was she in a war too? Of a sort. Her family was decimated by hostile rivals, and she alone survived. She walked the warrior's path, but her war was to live on, to brave an unforgiving world alone. And that's why she asked Sindri and Brock to make her the axe? Enough. Stories are for the boat. Father, the pillars and ring form an elvish rune. What does it ask? Without me or within me, death is sure. Yet within you, I am life most pure. Yep, it's water, all right. Boy! It was the voices again, but different voices. Less angry. They were asking for help. We are here for the light. I do not care who they are, nor what they want. You never care about anything. You have something to say? No. Over. What's happening? Whoa! Look what we found. И что мы нашли? Father? Yes. The voices I heard. It was hard to make out, but way in the back, I'm pretty sure I heard
mother. That is not possible. But I know what I heard. Atreus, enough. He looks different. Look at those horns. Behind me, boy. Биошок, кстати, да. Теперь это еще и Биошок. Ладно. Пока, чувак. Или не пока, чувак, он вернулся. Ну хотя да, это не Dark Souls, чтобы чуваки с крыльями могли упасть в пропасть. На смерть. Боевка здесь явно не предназначена для борьбы с 5 врагами сразу. Ну хотя как, если их закидывать топором, то нормально работает. Но по-моему это не то, как задумана эта игра. Я вообще держу L2. Не забывай про руны, они как раз против толпы. У них кулдаун на 40 минут, и они не убивают. То есть да, я могу слегка задамажить толпу. Или умереть от станлока. Да, эта руна его задамажила на сколько процентов? На 15 его хп. Хотя контратак, в принципе, тоже не очень дамаговая. Но контратак хотя бы его надолго... Ну хотя, она его надолго станет, и она его откидывает на километр, так что... Это тоже не сильно помогает. Это точно шутер от третьего лица с метательным топором. Да. Возможно и так. Ау. Пока, чувак. Камера, что ты делаешь? Окей. CJ Rock Z, спасибо за подписку 2 месяца подряд. Спасибо. Stay away from those cages. А я сам не буду. Я сам подойду. Не буду слушать своего совета. Пока, чувак. Будешь записывать какое-нибудь обзорное видео по этой игре? Типа, в чем суть или 10 минут ненависти? Может и буду. Пока не уверен.
Ну, не знаю. Видимо, мне пока что не сюда. А здесь не открываются эти клетки. Оставь там топор. А, кстати, да, вариант. И сюда его притянуть. Да. Но это все равно не то, куда мне нужно. По-моему. Это всего лишь сильная руническая атака. А, так. Это то, что у меня сейчас? Нет, это вот то, что я получил, а это то, что у меня было. АУЕшка круговая. Не, лучше это. Я уже даже не знаю. Вау. Как насчет умереть, чувак? Видимо, хорошо насчет умереть. А ты как к этому относишься? Чувак, во-первых, почему ты не лочишься ни хрена? Во-вторых, почему ты такой наркоман? Сойдет. Так, и теперь ты. Я промахнулся из-за того, что этот мелкий наркоман его сдвинул. Отлично. Ясно, с другой стороны. А, или нет. Я не уверен, что я хочу вниз. Там вон сундук, который надо бы открыть. Хотя, возможно, он снизу и открывается. Точно сюда? Там какой-то кристалл, в который, может быть, можно выстрелить? Нет? Не уверен. Ладно, да, я спущу его вниз. Пусть его там... Черт, нет, я себя тоже спущу. Нет, не то... А, да-да-да. Так крути ты уже эту хрень. Ну как, игра стала мне неунылой? Пока что нет. Ага, вот руна. Ну, одна из трех. Насколько красивой тебе кажется игра? И стоило ли делать такие красивые локации, например, ущерблевого дизайну? Ну, ущерб, наверное, не стоит, но их и не обязательно делать ущерблевого дизайну. Что мешает сделать красивые локации, в которых... по которым
На которых играть приятно, наверное, да. I know Mother's voice better than anyone. It was her. She is gone, boy. Speak no more of this. Fine. Ну, не знаю. Сложные пазлы. Рип. Бесконечная ярость. Неплохо. Теперь это немножко больше похоже на слэша. Совсем немножко. Хотя все равно он довольно хреновый. Саша. У тебя PS4 к монитору подключено, да. К тому же, к которому комп. Ну и что? А, ясно. Спамить кролку, ура! Можешь вспомнить последнюю игру, в которой были хорошие загадки и пазлы, которая не была бы при этом вся на них построена, типа какого-нибудь портала? Нет. Но хотя которая была бы... Тоже не могу, потому что я в такие особо не играю в игры. Черт, зачем я его подбросил? Не, по-моему, все-таки эта волна не очень полезна. Она не попадает нифига ни в кого. А как же Таус Принципал? Ну это, ну да. Это туда же ко всем порталам и прочим подобным. В Darksiders были норм пазлы. А я уже не помню. Может и были. Что у меня с XP 337? Ясно. Хорошая экспо. Что это? Не ясно. Это тоже не особо ясно. Хотя не. Что-то я сделал. Видел трейлер 4-го Сэма? Не, я видел, что он есть. Ну, не знаю. Мне, в принципе, первый-то так средне нравился Сэм. Не люблю такие арены шутера. Так что, оно точно не работает?
Не хочешь Escape from Tarkov попробовать? Не особо, наверное. Там же сеттинг и вся эта древнеегипетская хрень офигенная. В Сэме? I'd hate to think she died helping us. She knew what she was doing. Okay. Ну, сеттинг, конечно, нормальный. Но геймплейно, не знаю. Тебя закрывают в комнате, спавнит 15 волн мобов. Потом ты выходишь из этой комнаты, и тебя закрывают в следующий, спавнит еще 15 волн мобов. Очень интересно. А, я не хотел сюда падать вообще. Ну, хотя бы назад можно подняться. Ну, видимо, я хотел сюда падать. If we cut enough away, the bridge above us should reappear. Expect resistance. Right. А что думаешь насчет Dragon Age Origins? Лучше, чем третий. Во второй я не играл. Но все равно не то. Окей. Это я его так отпарировал, ясно. Я вообще вроде не особо пытался, но ладно. Я буду спамить эту атаку просто потому, что она издает офигенные звуки. И, в принципе, довольно эффективно работает. Что ты там делаешь, наркоман? Ау. И зачем ты так стреляешь, что я перекатываюсь в твою атаку? И как ты так стреляешь, что ты целишься в одну сторону, а у тебя под углом 90 градусов выстреливает твоя фигня? Ау. Где тут аптечки были? Что он дропает? Зачем он дропает? Ясно. Если бы оно еще не взрывалось у меня под ногами, было бы хорошо. Ау. Рип. Что насчет прохождения первого Гримрока? Мне первый не понравился вообще. Почему у меня опять нет топора в руке? Почему он по дефолту в бою не включается, не выбирается? Типа нафига мне топор, если я могу кулаками всех избивать? Окей.
Да. А, окей. Р1 или Р2. Что я делаю? Жму не те кнопки, вот что я делаю. Да какого хрена? Какого хрена? Поможет ли щит против лазера? Не уверен. Отлично. Ослепили еще к тому же. Чёрт! Хватит взрываться на поварены! Ладно, пойду поселюсь. На копейки. Как насчет ударить по кувшину, а не мимо него? Да. Чувак, почему тебе пофиг, когда в тебя этим кидают? Если ты в этот момент лазером стреляешь, это не так должно работать. Окей. А, давайте еще кучу обычных врагов наспамим. Отличный босс. Что с ним произошло? Окей. Зачем делать что-то, кроме зажатия R1? Стремительная круговая атака в ближнем бою, раскидывающая соседних врагов и наносящая им значительный урон. Наверное, это полезнее.
Ясно. Черт, это не то, что я хотел сделать? Или это то, что... Видимо, это то, что я хотел сделать? А, ясно. Теперь это нужно поюзать. Да ладно. Точно? Почему мне не дают бежать? The door. There's no seam. What? We have a problem. These doors do not open. Hello? I don't get it. Why even have a door then? Hello? Come, we will find another way in. Ну, поехали сюда. The dwarf again. Sindri? Hey, Sindri. We found something in... This way. Да, зачем говорить с ним? Hey, Sindri. Could you take a look at this? Honestly? I don't have much else going on right now. Here, boy. Another one. Hmm. This giant's a sorceress. Her name is Groa. Looks like she had visions. Did Odin kill her for her book? Ну хотя бы это немножко опыта дает. Hey, Sindri, could you take... Нет, он не может на это взглянуть. I don't have much else going on right now. Hey, how did Sindri get ahead of us? He and the blue one do seem to travel quickly. Huh. Hey, Sindri, we found something. Armor piece? Oh, I hope it's a new armor piece. Hey, Sindri. Идеально. Check this out. My, we're Ладно. Excited to spend some hack silver, aren't we? Ничего. So what brings you around, friends? Ничего. Может, все-таки скрафтить что-нибудь, но, блин. Плюс копейки защиты. Треугольник для диалога? Нет. Диалоги не нужны. А, и у меня деньги кончились, отлично. Don't forget to wash your hands. Whoa. You killed an ancient? Yes. Was it difficult? Yes. Is that all you're gonna give me? Yes. Доступ новые рецепты. How are you here before us, dwarf? We were told our path was the only one between realms. Well, it may be the only way for you to travel, but we dwarves are full of surprises. That is not an answer. Ah, hang on to that sense of wonder. There's so little mystery once you've amassed the wealth of arcane knowledge that I have. Where to comb the realms for exotic resources. How to craft them into creations that defy imagination. To the novice, I'm sure it all seems like magic, but... Oh, all right. It's magic. Are you happy now? Fun. Oh, I could use a distraction.
Повышающая живучесть на 3, восстановление на 3 сил. Урон на силу нету? Рип. А, я, кстати, могу продать кучу всего. Во-первых, это. Во-вторых, это. И это. В-третьих, кучу этого. И этого. Используется для создания? Нет. То, что используется для создания, не стоит. Продавать, наверное. Well, да, блин. It, ну, сердце древнего надо 3, у меня 1. А так, вроде, неплохая броня. Короче, нужно фармить древних, чтобы делать из них всякие вещи. Это мне уровень повесит. Но мой текущий дает мне восстановление хп. Правильно? Или нет? Или это другое? Получение прилива ярости. Ну, не знаю, я бы, конечно, левую хотел. Может, от этого что-то изменится? Дальше будет целый мир для фарма топ-брони. Звучит хреново на самом деле. Ладно, пусть будет. Да, теперь я левел 2. Это что-то меняет? Почему мне кажется, что нет? Цифра больше, да. Цифра явно больше. We're inside. Of course. Окей. Это вообще не то, что я хотел сделать. Я хотел сделать вот это. И оно опять ни в кого не попало. Когда-нибудь я попаду в кого-нибудь этой атакой? Ну, наверное, не сегодня. Это хорошая атака. Зачем нужно что-то другое? Так. Могу я откуда-то? Блин, еще и эту хрень, наверное, надо снести. Или это отдельно? Скорее всего, это отдельно. Да. Что это за звук был? Ясно. Если желание перепройти God of War 1 и 2 на эмуляторе PS2. Ну, во-первых, не пере. Потому что я их не проходил. Во-вторых, не знаю. На самом деле не особо. Мне первый тоже не особо понравился. No,
Чувак, ты не хочешь там заморозку поймать или что-нибудь такое? Видимо, не хочет. Ну, красиво, конечно. Так, как мне этот сундук освободить? Как мне все здесь сломать сразу? А вот это вот не сразу, это можно отдельно. Наверное, вот так как-то. Но это этот сундук. А, я наркоман. Или это не то? Не. Это как минимум восстанавливается. Может не проходить сквозь эту хрень? А дамажить ее? Кажется, что DS убил серию казуальных слэшеров типа GO или DMC, как детские пойдете в сравнении с DS? Ну, нет, с DMC все окей. Оно именно что слэшер. Вот ты говоришь, все-таки красиво, но какие тебе локации и типа окружения больше всего по душе? Не знаю даже. Это не то, что я хотел сделать, ладно. Ну, как бы, в плане именно красивых локаций и всего такого, до третьего дарка оно явно не дотягивает. И до Верментайда оно явно не дотягивает, ну, хотя там местами только. Оно даже лучше. Так, видимо, туда, да, дальше. По крайней мере, сюда можно забраться, явно. Как-то это выглядит далековато, чтобы можно было туда допрыгнуть. Что-то вы презираетесь, луки по красоте не дотягивают, серьезно? Не, ну они дотягивают по графону. Но не по, не знаю, режиссуре, чему-то такому. Он умирает, ясно. Not know what led to this moment.
But he didn't even defend himself. That was his choice. We make ours. Ау. У меня. Против группы врагов это не так хорошо работает. А как насчет площадь все-таки врага? Хотя бы иногда. Да неужели я попал этой волной? А, добивалку надо. Мне кажется, сцена с World Serpent очень все дотягивает, к примеру. Но учитывая, что это такая уж прям именно что катсцена, то ее и сравнивать надо. Не просто с левел-дизайном и всем таким. Окей, можно и так, наверное. Это он новых еще насуманил? Да, отлично. Так, как насчет... Как насчет умереть? Он выживет, да? Или нет? Надо спамить или надо держать? Спамить, ясно. That did it. Look, more light bridges. Follow me. Еще враги. Я снова не то жму. Вообще боевка в таких играх должна радовать. Здесь она вообще не радует. То есть враги это не ура мне дают убивать, это, блин, еще враги, еще один бой. Ну хотя это... Это не такой уж и бой. Ну, или такой уж и бой. Окей. Я далековато. Пока, чувак. Пока я. Да я бы не против найти лечебный камень, но, блин, где я его найду? Ну вот. Тет тут валяется откуда-то. Пока, чувак. Почему летающие враги умирают от падения в пропасть, не ясно, но... Но не знаю. Тут очень хорошая разрушаемость окружения, но это очень слабо видно и редко. Но разрушаемости окружения здесь нет. Здесь есть разрушаемость конкретных кусков этого окружения, скриптовых.
You're restoring all the pathways. Боевку можно сделать, но ты, конечно, можешь просто спамить всех одной атакой. Ну, тут не совсем в этом дело. А скорее в том, что даже на нормале у врагов слишком много хп. И получается, что там Кратос бог войны, и он какого-то зомби убивает с 20 ударов, а этот зомби его с 3. Прям вот тематично так. Соответствует лору и атмосфере и всему остальному. Это опять не то. Но это все я не смогу поломать, потому что оно все с разных сторон. Стойкое ощущение, что сейчас где-то появится пилон и из него посыпятся протосы, да. No, give me a moment. See? It's too hard. We should go. Not yet. И что? Если я эти два снесу, то оно будет ломаться? Вырастать назад? Нет, не будет, ясно. А эти два будут? А, эти два будут, потому что еще и тот надо. Эти два не будут. Три, точнее. Так, а здесь как? А, здесь теперь я могу пройти. Если бы всех тыкался на клик, то проходилось бы за 2 часа. 3000 за 2 часа или сколько она стоит. Ну, как бы, это смотря как игру сделать. Просто... Не знаю. Во всяких DMC нет проблем с тем, что враги слишком живучие. Во всяких Dark Souls нет проблем с тем, что враги слишком живучие. Did you hear that? Stay alert and by my side. Hey, when we make it to the light, how do you think we get it into the Bifrost? The witch said to step into it. She did? When she was ripped away from this realm. У тебя прошка нет, обычно. You are more concerned with her safety than our goal. Quiet! I have him. Your knife, boy. И даже не QTE, как так? That was close. Do not stray from me, boy. You don't gotta tell me. Это тоже не QTE? Да, зачем этой игре больше боев? Давайте лучше будем 10 минут ползать по какой-то канализации, и враги будут умирать сами.
There. When it falls, be ready. We will need to move quickly. Okay. Jump, boy! Look out! Here they come. Stay behind me and protect our flank. Yes, sir! Turn down! Отлично. Но хотя бы эти какие-то неживучие. Так что ура. А, я еще и камеру не могу развернуть. Отлично. Но это как-то уже немножко больше похоже на God of War, да? У меня еще не заряжена моя... Заряжена. Моя вот эта хрень. Все. Ярость еще включи, ну, наверное, можно было бы. Но уже поздно. Stay here. But I wanna stay go. Here. Will we use it as a last resort? You're giving me your axe. I'm letting you hold my axe. It's not a gift. Still. Окей. А теперь QTE. Почему-то. Мешок, остановись, да. Начался Хеллблейд? Да тут пол игры уже Хеллблейд. I don't know him and he doesn't know me. Doesn't seem to want to.
thinks I am. I know better. He doesn't talk to me. Doesn't teach me. It should have been him. Do you hear me? Him, not you. Окей. Тут нужно внезапно идти назад. Видимо, да. If he doesn't, please come back. I know you're out there somewhere. Why did you do that? I saved you! You were trapped in there! I waited and I waited, but you wouldn't come out! So I pulled you out! Boy! I was gone only... moments. No! You've been gone a long, long time! I didn't know what to do! You left me here! Again! Why don't you care? That's impossible. We should go before they come back. I hope you got what you needed. Yes. А топор вернусь. Look, there's our exit. But there's no light to make a bridge. We're trapped. And the witch's bowstring is useless. Катись опять, спасибо за подписку, 7 месяцев подряд. Boy, your bow. Hold it out. Окей. On my mark. Loose your arrow into the stone. It worked. We can now make our way back. Come. That stairway's blocked. Okay. There's a light crystal ahead. Just laying there. Maybe it'll help us get out of this stupid place. Это кристалл или... или это кристалл? То есть, это кристалл, да. Видимо, его нужно куда-то вставить. Да, вернули топор, кстати. Я хочу вставить его сюда. Окей. Это сундук. Стакающееся уменьшение урона от темных эльфов. Полезно.
Стоп, там еще один кристалл или это... Не тот кристалл. Видимо, это потом нужно будет. Как насчет умирать снова? Да, вот так лучше. Сколько у меня опыта, кстати? 3000. Можно что-то проапгрейдить. Опс, нет, не это. R2 во время бега. Бросок бумеранга какой-то. Луч трех врагов. Даже не знаю, как-то все трэш. Нет. Особенный интерфейс, да. Тут нет чего-нибудь, чтобы просто ярость дольше работала или что-то такое. Наверное, нет. Не уверен. Совсем не уверен. Хотя еще 5, спасибо за 10 рублей. Ну же, давай, ты сможешь, я верю в тебя. Ти, титаносиликат кальция. Крыски, привет. Нет, катись. Нефиг тут. Блок выстрела в последний момент. Не знаю, что это все трэш. Зато стрелы света и... Стрелы света. Наверное, пусть будут. Блин. Сейчас проапгрейджу это все, я не буду пользоваться. Ну ладно. Это снова не то. И какой в этом смысл? А, вижу. Старый God of War не хочет погонять, не особо. Я же активировал этот камень уже. Или нет? Не, я активировал вот тот камень, ясно. Они оба ведут в одно и то же место. Наркоманцы. Отлично попал. Я отлично попал. А, стоп, или не оба идут в одно и то же место? Ясно. Let us make our way back up. Ну, поехали обратно вверх. Там точно ничего больше не было.
Точно. Что хорошего можешь сказать про игру? Ну, графон хороший. Работает стабильно. Музыка неплохая. Где мой топор вообще? Пока, чувак. Так, и стоп. Я это активировал? Или что я активировал? Возможно? Ясно. Там всего лишь какой-то камень по колено. Стоп, не, отсюда я пришел, правильно? Тогда какого хрена? Туда, наверное, можно выстрелить откуда-то. Но не отсюда. Ну серьезно, это заблокировано. А, нет, не заблокировано. Просто они говорят, что это заблокировано. Какого хрена? Они наркоманы? И почему я не могу открыть сундук в бою? Пока, чувак. Пока, чувак. И такой лут прилетает. Самая сложная загадка, да? Окей. Ну, это, наверное... Что у меня сейчас тут? Крутилка? Не знаю, может, это даже и полезнее будет. Нет? Тогда так? Тогда так. Да блин, я лечу, хочу подобрать, а нет, хрень. Ладно, неважно. И что? Look here. А сказать, что написано? Не? Никак? I just might. Oh, look. The blue door that's not a door. And a sand bowl. But how do you expect me to reach it?
Ну, это мост сделал, уже хорошо. А, это не отсюда, ясно. What does this mean? Seed. Remember the shape. Yeah, I know. Ну ладно. Остается только сюда. Блин, вот почему нельзя просто подойти и забраться сюда? Почему нужно обязательно нажимать круг? Your opinion, boy. I will ask for it. Ну, это отсюда можно сломать, наверное. Упс. Не этой кнопкой. И сделать там мост, ясно. Это второй колокол, а третий где? Там? Нет. Где третий? Наверное, здесь где-то. Да. Открылось? Нет. Стоп, наверное, нужно где-то... Где-то его оставить. Хотя нет, топор не остается у них. А хотя там можно. Или нет? Или порядок важен? Нет. Просто можешь стоять в комнате с сундуком? А, окей, да, это делает все намного проще. Хотя в ту вроде бы не могу. Ближе к сундуку нельзя подойти. Ладно, нафиг. Обойдусь. Стоп, или что? Я наркоман. Что это сделало? Как туда попасть? Просто его закинуть? А, ясно. Tallest tree begins as any more than me. Yeah, and see, stupid rails.
so. It's a door after all. Окей. Там нужно стоять справа от сундука? Может быть. Нет, справа от сундука... Ну, если меня пустят сейчас назад. Но меня не пустят назад, отлично. We are wasting our time in this area. Time to go. Whatever. Great. The one with the horns is back. What does he want now? I hate that guy. He will be back. Куда мы идем? Направо? Ну, хотя да. Видимо, да. Do you see any other way? No. Then... тут что-нибудь поменялось? Видимо, да. Определенно, да. Это открывается? Да. Ну вот. Эта хрень. Как же она меня бесит. Отлично появилось. Как магические выстрелы работают на врагов? Вроде станет сильнее или что-то такое. Ну, можно туда выстрелить. Сквозь пол? Серьезно? Закрыто. С этим можно что-то сделать? Нет. А выглядит как будто можно. Опыта. Неплохо. How are we supposed to get across without a crystal? We find a crystal. Почему-то он со второго раза только выстрелил все равно сквозь пол. Ah.
Ну и, конечно же, это врагов открывает. Ну хотя бы слабых врагов. Тут ничего? Тут ничего. Sure you can handle carrying that? Don't want you to be lagging behind when we get attacked. Remain alert and quiet. Окей. Таскать камень. Увлекательный геймплей. Тащу его вперед, потому что там что-то было. Выстрелить в него тоже нужно. А вот теперь оно будет вращаться, ясно? Так. Нет, надо попасть. На время? Или что, или как? Что? А, черт, там было. Допустим. Меньше защиты, больше сил урон. Что вообще сил урон делает? Нет, нет, кнопка. Урон от стихии критических атак. Ну, допустим. Уже чувствуешь себя пробкой из Старкрафта, да. Рунических, а не критических? Да. Пофиг. Я не умею читать. А справа ничего, справа ничего. Так все-таки. Во-первых, как туда попасть? Хотя, наверное, теперь с кристаллами я смогу что-то сделать. С этими всеми пазлами. Ладно. Там он что-то светится. Нет? Да.
А стоп, кстати. Не мог ли я его вверх крутить изначально? Нет. Под тобой третья. Типа так. Может быть, кстати. Да. Ура, макс хп существует. Насколько увеличено? Прилично так. А туда как попасть все-таки? Кристаллом каким-нибудь где-нибудь? Или нет? Или никак? Не, как-то должно быть, наверное. Стоп, а внизу что, ничего интересное было? А то, может, я там что-то пропускаю? Я пропускаю бесполезную хрень, которая там продается за какие-то копейки денег, я уверен. Кроме этого, не особенно вроде. Или стоп. Там ничего. То есть это просто для того, чтобы выбраться. Не знаю, рип-сундук. В нем все равно какие-то копейки денег и все. Или не рип, я сейчас обойду. И к нему с этой стороны нужно будет попадать. Там я все открывал уже, пофиг. Окей. Это даже босс. А, окей, красные, по-моему, атаки не парируются. Не бесит. Топор верните. Да блин, ослепление бесит. Run!
Там были еще лечилки где-то? Да. Окей. Да, блин. Это босс? Да, это обычный враг, у которого в 50 раз больше хп и там немножко другие атаки. Это называется босс в этой игре, видимо. С которого лок постоянно отваливается. Как же бесит. Нет, я не хочу странное ослепление. Какая хорошая механика ослепления. Как хорошо помогает ярость. Да, блин. Стрелы света помогают. Точно? По-моему, не очень. Рип. Полный хп есть. Можно, наверное, применить ярость. Баф ярости до начала боя. Окей. Куда он? Почему каждый раз, когда он подпрыгивает, должен обязательно отваливаться лок? Его нельзя, кстати, в пропасть кинуть. Ау. Окей. Да, я побуду еще немножко в ослеплении. Надо убрать все-таки эту руну. Она вообще ничего не делает полезного.
Окей, отличный босс. И игра хорошая, и добивание такое же. Нет, ну, почти такое же, как у обычного моба. Вызов призрачного волка. И куда это вставляется? В гнездо лука. И как это применяется? По-моему, он только что написал, да, удерживать. Ясно. Let me guess. You're gonna be smug and say you told me we shouldn't get involved. That is enough. Can we go now? Можно регулировать сумму, да. Так, говорили внизу здесь. Этот сундук открывается. А, вообще, да. И, видимо, так. И в нем будет 500 денег. Нет, надо же, в нем будет кусок брони. Ну, допустим. Only time you want to talk to me is when you need to. Do you want to tell me something? I said the only time you care to talk to me is when you need me to translate for you. If mom was here. If your mother was still alive, we would not be here at all. Atreus. Forget it. Fine. Ну и поехали отсюда. Или теперь еще через 40 локаций, чтобы отсюда свалить? Проходить придется. А, вообще, видимо, да. Видимо, мне туда плыть, куда я изначально приплыл. Или нет? А, нет, все правильно. Сюда. So? Was she my wife? Who? You know. Oh, she was not there. Not like you would even care if she was. Mind your tongue, boy! Until our journey is over, one of us must remain focused. Do not mistake my silence for lack of grief. Mourn how you wish. Leave me to my own. I'm sorry. I didn't realize. No. Why would you? You do not know my ways. I know it has not been easy. In the light, I felt only moments pass. If that is of some comfort to you. That's good to know. Really. So, should we go back to Midgard? Face the Black Breath? Or do you think there's more to see in this realm? Не, поехали дальше по сюжету обратно в Мидгард. Я не хочу больше этих локаций и этих эльфов. So, или кто они там?
We have the strength to wield such a weapon, and the wisdom to use it for good. She found purpose in protecting the weak. So, she'd help out the elves? No. Observant. I am known for my attention to detail. You boys look like you're gearing up for quite the journey. На апгрейд у меня материалов нет. Стоп, куда? Сюда, ясно. А поговорить обойдется. First time. Back when we met Brock, his animal warned me about something hiding in the trees. That's why she didn't want to cross. She told you? Well, I could just feel what she was feeling, what she was afraid of. Hmm. It happens again. You tell me. Understand? I promise. Да, 278 денег. Как полезно. Механика лута и прогресса здесь меня подбешивает. Ну да, она абсолютно ужасная. Нет? А нет, не такой кристалл. Будем вращать барабан. It's crazy to think that all the realms exist in the same space, one on top of the other. It's like this room lets us travel without moving. Как игра, так себе. Даже босса не было, но был же. Такой, типа. Обычный враг, но с тройным выстрелом вместо одинарного и пары дополнительных атак и хил с баром на километр. Брок! We just came back from another realm. And we met your brother. Wait, not that old. Did you let that seed saw put hand to your blade? Hmm? You do know he lost his talent, right? Just up and left him one day. Tried taking me down with him. Hmm. Did he botch up on a girl? Quite the opposite. Hell, even a blind pig farts up a truffle now and again. But you know what really counts? Consistency. And I got that coming out of all of my parts. What did you do? It's better. Good. Now when you're done gawking, I got a favor to ask. What is it, dwarf? There's this alchemist, Anvari, been working out in the Velander mines. You haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so. Probably dead, but maybe you can find him. He's dwarfing like me, wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look? If it is on our path. Oh, I see how it is.
Not a something-for-nothing type, are you? Fine. If you find Dunvari, I'll make him whip you up something special. This entry stone here ought to get you inside those mines. Окей. Что он мне там дал за что-то там гномов? Не уверен. Но да, у меня что-то там гномов. Alchemist for something I'm stewing up for you. If you're smart, you'll find him. Следующий босс дракон будет задральный, но следующего босса мы не увидим уже. Of course. We need to walk across the bridge to the Vanaheim Tower. Are we going to the Black Breath or exploring? Your choice. Ты хотел талисман сменить? Нет, не хотел. Я его уже сменил один раз. Обратно не хотел. Какую статую, о чем ты очень наркоман? А, эту? It's mid-morning. The sun is over there, so that's south. Southwest? Good. Будешь доигрывать без нас? Не, не буду. Окей. Пока, чувак. Да, сбрасывать с обрыва намного эффективнее, чем не сбрасывать с обрыва. Окей. Угу. А, я хотел руну сменить, вот что я хотел, не талисман. Также, блин, меня разве сюда было? Надо было? Видимо, да, но вроде мы же вращали мост перед тем, как туда внутрь заходить. Какого хрена он назад развернулся? А, так, сильная руническая атака, это. О, look, the witch's magic is still covering those scorn poles. Saves us some time. Это... Да, он все еще не может читать. И, по-моему, мне не сюда. Или сюда. Не, видимо, все-таки сюда. Просто тут нужно всякие кристаллы расставлять. Look here. Ah, I was wondering about this. Ок. Это только ради этого нужно было. Возможно. Нет, не то, что я хотел сделать. Вот это то, что я хотел сделать. Да. Стоп. Это я просто вернулся. Или я могу так? Нет, так я не могу. Я не помню уже, куда здесь нужно было и как.
Видимо, так. Вайя, ты любишь крыс? Конечно. Волки? Да неужели? Или не? Волки уже были врагами? По-моему, да, уже были врагами. Чувак, скастани своих волков. Ну, это... Конечно, прикольно, но целых... Целых пару процентов хп сносит. Станлок, в принципе, да. Надо прокачивать, там будет три волка. Ну, возможно, кстати. А, не, он здесь. Я думал, он внизу остался. Это прокачивать надо. Сколько у меня экспы, кстати? Много. Может быть, даже можно и прокачать. Не, оно не так качается, оно вставляется в оружие. Ясно. Удерживайте R1, ну пусть будет. Father, do you think I could carry here now? No. But I said no. Okay. А там внизу сундук был. Ну и хрен с ним. So who do you think carved the face in the mountain? You would know better than I. Thanks. Now watch your step. Carelessness will only delay us. Right. Теперь с этим можно что-то сделать или как? Я не помню, что она говорила, но, видимо, да. Видимо, нужно подойти и нажать круг. Можно медленно идти вперед через темноту. Через темный туман. Геймплей все еще офигенный. Не могу вспомнить игру, в которую я бы играл в последние там лет 5, которая бы столько же времени тратила просто на бессмысленные вещи. Ведьмак? Ну, возможно. Если бы я в него играл больше, чем пару часов, то, наверное... Ну и то там... Там получше, по-моему, с этим все-таки. You know, Mother said the giants used to visit the Midgard mountains before they disappeared. Disappeared? Yeah, I guess they just up and left one day. No one knows why. Perhaps they returned to their home. Fjordnaheim? Maybe. I wonder if the face in the mountain was a tribute to some important giant. Окей, еще медленно идти. Или нет? Или да?
giants did come here. Is that a deer? I don't remember stories of a giant with a deer head. Wonder who he is. No way across. But there's a sand bowl. Nothing. What does it say? No yoked beast, nor fearful thrall, nor rooted tree, doth know my call. The floor boy. That doesn't mean anything. А на второй можно перенести или она пропадет? Она пропадет. Ладно, надо второй кристалл. Окей, чуваки, вы как-то в не очень удачном месте нападаете. Давайте сюда. Это не та атака, которую я пытался сделать, но ладно. Вот это та атака, которую я пытался сделать. Окей. Еще немножко денег. С этим я все еще ничего не могу сделать. Или нужно там... Нет. Не могу. Зато кристалл. Не так. Не так. Ясно. Лучший слэшер за последние годы 4, но учитывая, что за последние годы 4 вышел только один слэшер, если это вообще можно считать слэшером, то может и так. Sure, that works. Go ahead. Sure. Ross. What you doing? Ну вот, лазерный олень. Oh, thought maybe there'd be a bridge. Huh. Your giants mean to test us further. There's a crystal in that torch holder. Should I light it? That helps, right? Не, ну так, конечно, немного лучше. Guess we have to go down and go up. These passages seem too small for giants. Why do you laugh? Oh, you're serious. I'm always serious. I forget. Mom always said you never took an interest in history. Giants are just a race, like elves and ultra folk. It doesn't mean they're big. What of the world serpent? Okay, in that case, giant also means big. There's only one of them. Ну, куда это ведет? К сундуку. Как же он, блин, сквозь пол стрелять любит? Читер. Ну, даже не знаю, чуть лучше, чуть хуже, не уверен. Пусть будет.
опять эта хрень. Что там нужно было R1 держать? Ну и куда оно? Лок не работает ни хрена, враги телепортятся, ни хрена непонятно. Серьезно? Как насчет ловить все-таки станы, когда в себя стрелами стреляют? Рип. Стрим до 10 дня. Нет, 15 может еще. Окей. Да почему он не на залоченного противника наводит топор, а на какого-то рандомного ближайшего или что-то подобное? Окей, держать менее полезно, чем спамить. Ну, где-то здесь сундук, очевидно. Ну, наверное, пофиг. Ну, хотя бы деньги. Могу вниз? Наверное, нет. Ну, это не то, чего я ожидал. Поэтому это не помогло. Или это, в принципе, не помогло, не уверен. Окей. Выстрелит и туда. Не знаю, насколько это помогает и что-либо делает. Почему все придираются, что Кратос богов убивал, а теперь вставить шутку? Можно было бы в самом начале игры подпрыгнуть до Асгарда, оторвать голову Одину, и все это в одной катсцене и сразу титры, тогда бы точно была игра года. Ну, как бы, чисто тематически, тот факт, что бог, который там убийца, толп других богов и все такое, за него играешь, и первые мобы в игре это какие-то сраные зомби, и эти сраные зомби тебя убивают с трех ударов, а ты их с 20. Как-то не очень хорошо. Но может, я чего-то не понимаю. Когда сраный зомби сильнее бога войны, чисто по статам, это неправильно. Ancient, but
too. Ок. Это же враги. Может, эти зомби тоже когда-то были богами? Да, возможно. Что завтра на стриме будет? Tell me what you see. Well, they look like men, not giants. Correct. But you seeking treasure. See the traps? Oh yeah. Lucky for us, they set them all off. Be grateful these stay dead. Не знаю, что завтра в общем на стриме будет. Не уверен. Как будто в предыдущих частях Кратос был бессмертным, и его не могли убить простые мобы. Не, ну то, что его могут убить простые мобы, это одно. То, что чисто по количеству ХП и наносимому урону каждый обычный моб круче, это совершенно другое. Stags of the World Tree. He's supposed to watch the entrance to Jotunheim while the giants sleep. Think he's still there? I do not know. Look here. Yes, sir. Что это вообще? И почему он меня двигает? I've seen this language before. Сколько еще до конца игры? Ну, судя по тому, что говорят, стримов 10. Так что нет, не добьем. Вот сюда кристалл нужен. Ну сюда кристалл нужен оттуда через эту красную хрень. Там были. По флешбэку отвечал уже. Нет, но я даже не знаю. Вообще надо будет поиграть, наверное, но не знаю. 90-й или какой там. 95-й там на самую топовую награду. Его я точно брать не буду. И то, что перед ним, я точно брать не буду, по-моему, 90-й. 85 может быть. Ау, отлично. Where to now? The peak is still our goal. We find a way up. На 65-м портале? Вот это интересно. No, the request has been more complicated than she could have foreseen. Это похоже на секретку. Это она и есть. Такая очень очевидная секретка. Почему ты не хочешь играть в POE 24 на 7 целый месяц? Ну, нет, 95-й взять, конечно, намного проще, чем 24 на 7 целый месяц. Но лень. Как тебе игра? Так себе, очень так себе.
Спойлер, в финале игра закончится, да. Candle all tangled up with string and some sort of animal hide. Some kind of lantern? No wick, though. That is of no use to us. The Bifrost lights our way. Hey, what do you think lit these torches? They don't need light. Eyes open. Ну? Теперь можно сюда проще подняться? Или нет? Или куда это вообще ведет? По крайней мере, тут ведро. Ну да, это обратно вниз. Это еще куда-то цепь. Интересно. То есть нет, не интересно, потому что секретки бесполезны, потому что в них там какие-нибудь деньги. Да, целых 1300 денег. Всегда мечтал. Stop that. Come on, that was just... Okay. Claw reaches the summit. Our goal is near. How do we use it? Может, на этом и закончить? Новая локация, все такое. Но хотя она красивая, мне даже слегка интересно. Looks like something's supposed to roll on these. Вот это вот как раз в духе третьего Дарка, когда там открываешь какую-нибудь дверь, выходишь, и тут такой офигенный вид. Босс довольно скоро. Довольно скоро, это там в ближайшие полчаса или... Или довольно скоро, это в конце следующего стрима, которого не будет. Нужно пройти эту локу, а за ней босс. Ну, сколько займет эта лока? Час где-то на самом деле. Рип. Yes, sir. Sorry, sir. Stop. Ну вот, вроде. 40-45 минут? Ну не. Наверное, тогда без босса обойдемся. Почему у меня опять не топор в руке? Ау. Ау, яшно. А, мне не хватает ярости. Я пытаюсь включить, а мне не хватает ярости. Теперь хватает. Ну, зажатие R1 это, конечно, хорошо. Но оно отталкивает противников так, что продолжение комбо не попадает по ним. Отличная атака вообще. Рип. Не, не рип. Огонь не может. Не может добить. Удивительно.
Вол, куда ты? Это не тот, в кого я целился. Ау, черт, я наркоман. Но все-таки рип. Ну, это хороший момент, чтобы закончить стрим. Наверное, да. Так что, наверное, на этом все, и мне как-то вообще больше не хочется в это играть. Вердикт? Не знаю. 7 из 10. Но совсем не мое. Явно не игра года, и явно не 10 из 10, там и что, и 95 на метакритике, и все такое. Ладно. Я надеюсь, вам понравился этот стрим. Спасибо за просмотр. С вами был Ваймс. Пока.